Стучит, кричит, на порог ступает, двери открывает, что было, что будет, чем дело кончится. Давайте посмотрим. Стучит тебе, что, милая моя, о-о, печалька стучит. Кричит тебе, что осторожность прямо, вот прям вот такое вот, понимаешь, стучит, кричит, на порог ступает. Ну, я не знаю, какие-то прям измены, что ли. Стучит, кричит, на порог ступает. Двери открывает. Работенка ненавистная, нелюбимая. Что было у тебя, моя дорогая? Было счастье семейное, полная чаша всего того, чего, да, можно было только желать, да, это было. Что будет у тебя? Да, разбогатеешь ты потихонечку, пройдя все, как говорится, Крым и Рым и медные трубы. Все у тебя произойдет наилучшим образом. Ты стабильная такая, хорошенькая. Вот. Стучит, кричит на порог, ступает, дверь открывает, что было, что будет, чем дело кончится. Дело кончится покупкой какой-то недвижимости, скорее всего.